будет полезный контент для тех, у кого дома скрипит ламинат, но не по вине, когда он уперся в стену, а, например, как у меня, что здесь попал в ямку небольшую и есть легкий скрип. Сейчас Данияру мы нанесем это специальное средство, которое мне посоветовали. И если оно действительно работает, то я, наверное, вам сообщу о нем. Если, конечно, сильно удивлен, но средство действительно работает. Слышите? Ничего не слышно. И я ничего не слышу. Данияр, подождишь, пожалуйста. Мы сейчас пойдем гулять. Он очень хочет гулять. Слышите, да?